Публичные слушания на тему строительства в Котласе мусоросортировочного завода уже проходили в администрации города в марте этого года. Тогда в ходе дискуссии жители Южного микрорайона, неподалеку от которого изначально планировалось построить комплекс, высказались категорически против этого. Мнение населения администрация учла и с помощью Вологодского архитектурно-планировочного бюро нашла две новых альтернативных зоны под строительство завода. Первая на улице Чиркова, в районе Котласского аэропорта, напротив отворотки на КЗСК в 100 метрах от автотрассы Котлас-Коряжма и в километре от ближайшей жилой зоны деревни Антонова. И, конечно, рядом здесь находится территория аэропорта, но в соответствии с нормами это пятно позволяет разместить мусоросортировочный завод мощностью до 40 тысяч тонн с санитарно-защитной зоной 500 метров. Второй вариант предполагает строительство мусоросортировочного комплекса неподалеку от полигона твердых бытовых отходов в районе Котласской птицефабрики. Данный вариант, он тоже вот на картинке представлен, он также находится рядом с дорогой, территориально находится, можно сказать, посередине между Котласом и Вычегодским. Ближайшая застройка находится в 3 километрах от данного пятна. Также все нормы выдерживаются, и здесь еще можно будет больше расположить завод мощностью там свыше 40 тысяч тонн, то есть с санитарно-защитной зоной 1000 метров. Итак, публичные слушания, на которых будут рассмотрены оба предложенных варианта, пройдут в актовом зале городской администрации 6 июня в 17:00. Предварительно ознакомиться с новыми проектными предложениями по строительству мусоросортировочного завода можно на официальном сайте администрации Котласа или в 401-м кабинете городской управы. Более подробную информацию вам подскажут специалисты отдела архитектуры и градостроительства по телефону 2 24 85.